Так, чуть подогнал ветер. Ветер уже сколько? 8/4. Четверку показывает восток. Четверочка, восток — это самый классный ветер. Восток — самый классный ветер. Самый классный ветер. Вот они выстроились все. Самый классный ветер. Молоденький, молоденький снизу. Ух ты, даже красный пошел тут, да? Ну-ка, вот он красный. Блин, забыл снова закрыть. Ладно. Молоденький, молоденький. Ну все, завтра еще, а потом все, дожди. Неделю дожди будут лить. Там не догона будет. Да, восток — это самый классный ветер. Восток, север. Это мое. Хотя летит в любую погоду. По барабану. Все здесь в куче. Ух ты, вон вижу, сизенький полетел первый раз. Вот, сплошной первый. Угу, этот кололись. А эти здесь вот они. Надо мной все. Все здесь машут. Ой. Ах ты. Вот несколько косил. 5, 6, 7 это село. Остальные в небе. Стой, вот тут что-то вот тоже полетел там первый раз. Что-то вижу 1 на 1 вроде. Кого все-таки нету. Я так и не посмотрел. Так, 3 на 2. Здесь есть сизи. Так, там не вижу. Кого взяла? Позавчера так и не знаю. Нет, не знаю. Не знаю. Не знаю, 2 на 1 вон вижу. 3 на 2 сизый. Белохвост 1 на 0. Не знаю, кого взяли. Может, и не сизого. Не знаю, кого взяли. Пошли набирать. Не высоко, но полет. Но не надо. Уже им кушать надо. Через 25 минут им кушать надо. Солнышко еще не село. Никак эти не дойдут, до тех не дойдут. Эти все здесь. Эти все здесь. Интересно, кажется, так снимает не четко, не знаю. Ну, достает, ладно. Ну, приподнимитесь, колитесь. Чуть-чуть. Не достают эти 3, 6, 8. Ну, сизенький пошел, да. Я за ним следил. 1 на 1, 1 посредине. Классный. Что-то еще полетел 1. Я там вижу интересное. Серенький, что ли? Нет, вроде здесь. Все тут. Ух ты, ветерок подул. Ух ты. Ух ты. Подул. Эти держат ветер, эти по барабану. Кто-то вверх там отошел и высоко. Пошел 1. Садятся эти снизу. Так, ну что, где она? Ух ты, беленький. 2 беленьких. Ну, вообще еще... нет, на антенне были. Угу. Вот тут беленькие. Их на антенну сейчас загнать, пускай садятся. Крылышко набивает. Все, вроде вот это вся последняя птица, что лишь гонять.
Тормозим пока. Малыши, малыши беленькие. Малыши беленькие. Ага, вот еще пошли. Сиза Кировоградка. Пошла. Вот на антенну видите. Пошла Кировоградка. Надо ее оставить. Это сиреневая Кировоградка. Там вот рыжая наверху, а это сиреневая. Хорошая голубка, наверное, оставить мне все-таки надо. Видишь, что такое? Пошла. Все, пошла тех догонять, Кировоградка. Угу. Хорошие, говорят, две голубочки. Были бы голуба, бы другое дело. Голуби дефицит. Вот хорошие красные. Тоже Кировоградка хорошая. Никак не могут сколоться. Никак, те выше чуть-чуть. Те чуть-чуть выше, ну еще пару дней и все. И будет дожди. Да, что такое 2 на... О, первый раз полетел 2 на 2. Да, я же говорю, что-то новое. Что-то новое, вот он. 2 на 2 летал. Я сказал сразу, что это новый хвост. Ой. Спина выгибается. Тормознем, пускай полетает, посмотрим так. Давайте, кушать зарабатывайте. Уже заработали. Стайка вот она. Эти уже садятся. Я как знал, с той сизенькой будет толковая голубка. Вот это белохвостый сизый. А там наверху еще один есть, что ли. А, это белохвостый со ставочкой. Вот он. Угу, вот он. Один на один еще. Какой-то там красный наверху. Нет, 3 на 2, вот он сизая голубка. Я что-то думал, что ее нет. 2 на 1, еще 2 на 1 есть голубка. Так, белохвостый со ставочкой, вот он. Два на 1 там нет, по-моему, сизый все здесь. 1 на 1, стоп, 1 на 1 нету, по-моему. Да, вот тут со ставочкой. Что-то открытые клювы. Интересно. Какой-то там один красный наверху. Это голубка. Нет, голубка здесь. А кто там такой оторвался? Один. Кто ж там оторвался один? 1 на 1 я не вижу одного сизого молодого. 1 на 1. Сейчас посмотрим. Будут садиться. Не вижу. Нет, 1 на 1 там. Нет. Значит, все сизые, по-моему, так. Раз будет садиться еще. По-моему, одного кормачка не вижу 1 на 0. Один есть, одного нету. По-моему, кормачка одного на 1 на 0 нету. Одного вижу. А где-то еще один должен быть. Вот этого и нету как раз. Сейчас еще раз посмотрю, вот будет садиться. 1 на 0, 1. А та сизая, по-моему. Что-то вижу 1 на 0. А что там? Или сизая? Или... Было 2 штуки 1 на 0. Вот он, молодой 1 на 1, 2 на 1, 1 посередине. Вот он летал, вот эта голубочка. Вот это. Вот это вот она первый раз так полетела высоко. Вот это она
с нее толка будет. Крылышко у нее хорошее. Мамка полусерпачка, папка. Папка полусерпачка, бабка полусерпачка, батя полусерпак. Крылышко красивое у нее, хвост очень хороший. Хвост очень широкий. Ну все. Ну, где-то минут 20 полетали. 25, наверное. Кто-то там наверху один. Кто-то наверху один там. Он летает какой-то. Высоко очень. А? С дома. Всем кушать надо. Так, и чё? Чё? Нет, так не увижу я опять. 1:0 это сизая. Так. Да, по-моему, 1:0. Одного нету. Один есть, одного нету. Крымачка. Да. С левой стороны, это с правой стороны. Да, крымачка он, по-моему, взял. Угу. Да. Если тань сизая. Да, по-моему, крымачка взяла. Вчера взяла. Или вчера. Да, наверное. 3:2 есть. 1:1 вот. Вот это сизая. Да, по-моему, одного нету крымачка. 1:0, да, вот один есть. Это последний, предпоследний нету. Нет, вот она голубка 1:0. Там сизый белохвостый. По-моему, крымачка нету. Кто ж там наверху? Какой-то красный вроде. Кто ж там наверху? Не знаю. Красная голубка здесь, красная еще одна здесь. А кто же сейчас там наверху? Ничего не могу понять. Ну, надо ждать. Кушать вы сейчас полетите, да. Только лёдку открою. Сизаря бы не села, пошла и пошла и пошла. Нет девятки, хвоста нет, ну пошла. Ладно, будем ждать, пока не сядет та. Кушать никаких. Подождем, что будет садиться там. Но она недолго будет садиться. Ну вот, минут 25 полетали. Ладно, подождем пока. Желтопоясая там летает. Первый раз полетела. Не знаю, сядет, не сядет. Слетать даже не зову, еще не открыл. Голодный. Время, да. Ваше время, я знаю, да. Сейчас. Сейчас открою. Сейчас открою. Вот так. О, пошли. Жалко, желтопоясой нету. Ну ладно. Может, на лёдку насыплю. Давайте, слетайте кушать. Ваше время. Я даже не вижу, где она. Даже не вижу, где она, желтопоясая. Первый раз полетела. Даже вообще не ожидал. И нету ее, не вижу. Давайте, кушать. Солнышко заходит, вам кушать пора. А ты что, ко мне летишь на руку? Ну, давай, сейчас дам. Ну, нет у меня ничего. Ну что, на руку села, нет ничего, да? Сейчас дам. Иди на. На, лети. На. Ну, идем. Садись, что ты боишься-то? Идем. Нет, не хочешь, все. Идем. Нет, пошел туда. Иди на. Нет, туда пошел. Там. Туда пошел. А где же желтопоясая? Не вижу на небе. Что? Все. Иди на. Ешь. О. Кушай.
Самый ты мой голодный. Самый ты мой голодный. Кушай, кушай. О, что это такое? Цапля полетела. Это желтопояса. Чего, умничка? Голодный. А как остальные будут кушать? Будешь ронять, и тебе больше не достанется. Ты не роняй, аккуратно кушай. Че? Голодный. Полетал. Устал, да? Устал. Хороший, умный голубок. Братишка твоего оставил. Ну куда тебе еще? Жалко мне тебя. Конечно. Ну а что сделаешь? Некуда тебя оставлять. Нету желтопоясного. Голубка. Ну что ж теперь? Может прилетит. Все, пойдем, я остальным дам. Пойдем, а то долго уже видео снимается. Давай, давай. Ячмень-то тоже надо кушать. Не борзей. Че? А давай, пойдем кушать, пойдем. Все. Чего, не хочешь? Ну, нет, да. Не хочешь. Не хочешь, да? Ну, посмотри хоть на меня. Некогда твои давай дивизии, а? Нету желтопоясой голубки. А может, соколиха уже подошла, та не убежит. Первый раз полетела. Ну, надо же. Не вижу где. Ладно. Ну, давай, все хотят кушать. Ну, ты, блин, доски обжора, а, твою дивизию. А, обжора ты. Корябаешься ты, ё-моё, как кошка. Надо тебе педикюр сделать. Наверное. Корябаешься ты капитально, а? Кеша. Ты сильно корябаешься. Вот это вот мука. Вот они ее тоже клюют хорошо. Очень долго, но занимаются, клюют. Все витамины здесь. Давай, давай, стой. На. Ну все. Все? А? Ух ты! Чё? Рычишь, нету больше, да? А? Что, нету больше? Все, нету. О, все, иди, все идут кушать. Все, пойдем. Иди, лети. Иди. Молодец. Все, нет желтопояса. Всем хорошего вечера воскресного. Всем начала недели. Всем удачи.